Доброе время, друзья! Вот и наконец-то я получила наши новые технологии сибирские Success. И хочу вам отчитаться, чем же они мне помогли. Начала я их принимать 2 декабря на президентском балу. Люди были со всех стран, и присутствовал вирус. И меня не миновала чаша сия. И по рекомендации президента, значит, я пила по 2 капсулы, беленькие 2 капсулки, каждые 2 часа. Вот. И, в принципе, мой насморк в течение 5 дней исчез. Что хочу сказать, сразу заболело горло, першило очень сильно, думала, все, мой тонзиллит вернулся. Нет, на 2-й день горло прошло. Прокашлялась сильно 2 дня, и резко кашель пропал. Вот. Ну и на 5-й день прошел у меня насморк. Я что хочу сказать, что не было вот этих явлений, которые бывают при вирусах и при простудных заболеваниях. Не ломала кости, не было слабости, не было температуры. Просто вот насморк, и все. И благодаря вот этим новым технологиям течение было легкое, быстрое и прошло. И еще очень хочу сказать про кедровитин. Шикарный продукт, его тоже, кстати, принимала. Очень хорошо работает по желудочно-кишечному тракту. Чистка кишечника идет мощнейшая, ощутила сразу. И в этой капсуле есть масло кедра, которым наш президент рекомендует мазать лицо. Я уже начала пробовать, мне очень понравилось. У меня очень сухая кожа лица и рук. И вот я, может, раза 3, уже 4 помазала, и у меня нет трещин на губах, нет сухости, шелушивости, и вся кожа гладкая, нежная, приятная. Очень хороший продукт, работает мгновенно. Это круто, ребята. Современные технологии работают сразу. Продукт рекомендован Минздравом. Всем советую. Благодарю.